пососи нахуй, валенок. Григорян! Ой-ой-ой-ой-ой-ой, Санечка, снимаешь? Ой-ой-ой-ой-ой-ой, Санечка, снимаешь? Ай-яй-яй-яй-яй, Санечка, блядь! Ой-ой, Анелия нахуй! Ничего страшного. Ничего страшного. Ничего страшного. Ой, а тут чё лучницы, да? Сынок. Ебало нахуй, завали свою рухлядь, ёбаная. Пизда тебе. Ты будешь... А чё? Я бля, даже без атаки-то... Больше хп-то снял. Ёбаный. Сыночек, запомни, блядь. Ты полезешь нахуй, ты будешь отъёбан, блядь, в гортань. Панкейкс. Блять, промазал, ёбаный провайдер, блять. Блять! Бля, провайдер, тварь! Первая разминочная, поебать. Че, может на трешечку тебя ебануть, блять? Может быть пососешь нахуй, ты валенок обосранный, блядь. Говнюк ебаный, издеваюсь, сынуля. Мне просто смешно наблюдать за тобой. Просто смешно, чувак. Хочешь поднять бабла? Заходи на АБЭКС. Тебе на выбор предоставлены множество игр. Краш, слоты, кости, кейсы, минер. Эти иксы взорвут твою голову. Наши режимы дают нереальный профит, и это только вершина айсберга. Играй в свои любимые режимы, поднимай бабла и забирай плюсом турниры. Играй в игры и крути рулетку каждые 15 минут бесплатно. Получи бесплатный баланс с этим промокодом. И помни, кто не рискует, тот не выигрывает. Ой. Бля, я в обычку зашел, ебаный рот. Ёба. Ты жопе тренировался, да? Да, да, да. Ты еще сапок-то не может быть просто так, блядь. Да, да. Хуй на, ёпта, огрызок, блядь. Ой-ой-ой. Поиграем в Defense. Знаешь такую игру? Слышал. Tower Defense. Что-то слышал, пиздеть не буду. Да блять, дрип! Почему твой мини-пик ебет большую тварь и мегарыцаря? Сюрприз! Блять. Охуенный сюрприз, долбоебушек. Ничего страшного. Ты отсосешь нахуй, запомни мои слова, блядь, я тебя трахну, блядь. Пока ты пиздишь, блядь, такие простачки, как я, просто работают день и ночь, нахуй. Запомни эту, блядь, и живи с этой мыслью, блядь. Нет, ты зря так пиздишь, сынок. Это ты зря так пиздишь, сынуля. Это ты зря пиздишь, нахуй. Просто
Не трачу эликсир. Просто не трачу эликсир. Всех разъебываю. Так ты потратил эликсир, еблан обосранный. Ну, пятерку только. Да что за хуйня? Почему твой маленький пека-гандон ебаный? Вышка падает, блядь. Грибок, блядь, стопы нахуй. Ничего страшного, я не дам просто упасть в вышке. Я просто не дам вышке упасть. Ебало, завали нахуй свою. Подожди, не выходи. Ничего, я сейчас попробую сыграть Хогом 2.6. Мне похуй. Если чё, чуваки, я играю Хогом 2.6. Родненькая, блядь. Спасибо тебе за рейд большое. Пизда. Я тебе сейчас покажу, блядь, Хога 2.0. Да, давай. Ай, блядь, больно. Хогом 2.0 будет это. Rated марка. SPSH, SPSH. Спасибо, родной, спасибо! Кто? Адольф? Родной! А. Не надо. Блять. Блять. Родничок! Родничок! Блять! Родничок! Родничок! А, ты мою колоду взял, Крысюк? Родничок! Хорошо. Роднулькин! Роднулькин! Зря я взял, хорошо. Роднулькин! Роднулькин! Хог 2.0 это не моя тема, я так понимаю. Такой 2.0, долбоёб, у тебя что, какой-то, блять, фикс прайсе, нахуй, Хог 2.0? 2.6, может быть? Ой-ой-ой, тише. Роднулки! Роднулкин! Роднулкин! Бля, ты пососал нахуй! Ты пососал, бля, как бы это грустно не было признавать. К сожалению, произошел горловой заглот, дружище. И ты уже ничего не сможешь противопоставить ему. Ну, может быть, чуть-чуть сможешь. Роднулькин! Роднулькин! Ты отсосал, Роднулькин! Come on.
Блять. Лаги ебаные. Сыночек! Сыной! Сын! Срихни, говно, блять, на твоем ебучем рту, падла ебаная! Let it go! Hey, you have to! Бичешу, как follow, have to! Не используйте хок 2.0, не используйте. Да, да, попизди, блядь, с твоими сейчас, нахуй... Сейчас другая боевая колода 3.8. Роднулькин, блядь, с твоими кривыми нахуй культяпками, блядь, хок 7.9, блядь, 8.6, блядь, 9.2, нахуй. Беру я беру сигнатурную колоду, давай. Не засекайте. Поехали, падали. Сигнатурная ебаная колода, поехали. Окей, похуй. Ответочку бахнем. Неплохо размялись. А, он просто мою колоду спиздил. Он думает то, что, блядь, против меня сможет он моей же колодой играть. Конечно, смогу. Я ни разу не играл, сначала ты отсосешь, запомни мои слова. Просто поверь мне. Просто, блядь, поверь мне, нахуй. Знаешь, в чем отличие меня и тебя? Ну? То, что я умею играть в эту игру. Ты умеешь сосать член. В этом ты реально неплох. Блять, просто на карты. А почему твои челы быстрее моих убили? Что, блять? У меня перекачаны карты. Понятно, блять, долбоеб нахуй. Просто все то же самое ставить нахуй. Но ты проебал, сынок. Да не, сынок. Поверь мне на слово, все, что ты можешь, блядь, это пососать мой хуй, ёпта. Это твой жизненный максимум, нахуй. Бам! Хорошо. Хорошо. А почему у нас X2 нету этого? Потому что через 3 секунды. Ёбаная тварь! Пиздец. Ебать угар нахуй. Как скажешь? Ебал твой рот, иди нахуй, ёпта, я тебя и трахал реально. Тварь ебаная. Да, очень смешно, пососи нахуй, ты тварь. Давай, хорошо. Принимайте ставки. Сука, ублюдок ебаный. Давай сейчас я на другой колоде сыграю опять. Это называется колода боевая 3.8. Готов? Да. Сука, ебаная тварь. Взрывайся! Блядь! Ладно, паскуда ебаная. Че скажешь на этот счет? Ебал твой рот, скажу. Санечка, ну что ты делаешь?
Сыночек, блядь, ты чё, ебнулся? Тише, глашочек. Сынок ебаный, блядь, ты ебанулся нахуй, там вообще в край, блядь. Ты сперма ебаная, блядь. Ты, блядь, ты рухнешь, блядь. Падла ебаная, блядь. Сука, падла ебаная, блядь. Блядь! Ой-ой-ой-ой, Санечка, блядь! Как же больно! Сука, паскуда ебаная, блядь, я тебя тряхну, блядь, свой член. Ой-ой-ой, Санечка! Сань! Сав, слышу твою отговорку. Тварь ебаная, блядь, иди нахуй, ёпта. Вот моя отговорка, блядь. Одна нахуй, на все времена, блядь. Так, куда мы тратим 100 тысяч? Смотрим. 100 тысяч ты никуда не тратишь, тебе залетают на аккаунт, блядь. Сюда, Да, полежи, хуя, ёпта. Товари, блядь. Стой, пишет, так мы начали. Да похуй, значит, без ставки эту. А вы засчитали, блядь, баллы за паблик? Да. Уволены. А сейчас скажешь тире на вот этот счет? Да хуй узнает. Блядь. Сука, в рот отъебанный. Блядь, как не везет, нахуй, я ебал. Я того рот ебал. Именно не везет, нахуй. Смотри, что ты скажешь насчет вот этого кентафарика? О, бля, погоди. Какого кентафарика, ебантяй, блядь? Скажу, заебись, блядь, что может быть лучше? Ну ладно, наебал. Ну ебаный рот, блядь, да что за хуйня? Охуенные стрелы, блядь. Ну, блядь! Грибок! Ебало, завали нахуй свою. Блядь, волнуюсь типа... всегда, нахуй! Так что-то, как будто тебе сосед... Мне или послышалось. Да мне похуй, что у меня сосед, блядь. У меня время видел сколько? Ой-ой-ой-ой, Санечка, снимаешь? Я не понимаю, почему. Самая грандиозная атака готовится на левый план. А задефует у меня правый просто, блядь, один кент. Со своей бомбой. А, что? Урон не прошел! Держать строй! Ебать! Почему урон не прошел? Ой-ой, Санечка.
Бля, ну это рофл. Что? Что ты делаешь, бля, долбоёб ты ебаный? Что это, блядь? Банутый, блядь, обосранный лох, блядь. Иди нахуй, ёпта, тварь! Ебаная сука, блядь! Тайм-аут беру, блядь, иди нахуй. Стоп, мне кажется, нужно колоду поменять. Я его в последний момент поменял. Генерал Гавс. Пизда вам. Блядь. Бля, ну как долбоёбы играют этой колоды, я просто не понимаю. Ладно, терпим. Ничего, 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 ничего страшного. Это еще, блядь, ну, вообще ничего не значит. Ауч. Бля, ну как тут дефаться? Я не могу понять. Просто карт вообще нету. Ладно. Блядь, ну ладно, все хуёво. Вонючая тварь, блядь. Все нормально, Слав, все нормально. Ты ведь понимаешь, что, блядь, из такого дерьма выходили. Я больше, блядь, ебаных Ога 2.6 не возьму нахуй в жизни, блядь. Попизди, блядь. Самая уебищная, блядь, колода, блядь. Попизди очко ебаное, попизди. Кто вообще эти Хогом 2.6 играет, блядь? Попизди, нытик ебаный, попизди. Нытик, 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 попизди нахуй. Иди поплачь, иди поплачь. Сынуль, иди поплачь, сынуль. Да, быстро. Нет, ты быстро мне дай еще один инвайт. Сыночек, сыночек, поплачь, поплачь нахуй, поплачь. Я же знаю, тебе хочется плакать, блядь, у тебя слезки на глазах. Не, подожди, давай подышим, пообщаемся, блядь. Расскажешь, каково, блядь, просто смаковать вкус сметаны, блядь, спермы, то бишь, блядь, под твоей, сука, губкой, блядь. Расскажи мне это, расскажи, я хочу прочувствовать, блядь. Хочу какую-нибудь вообще ебануть ищу колоду, чтобы ты охуел просто от нее. Ты сейчас просто охуеешь от этой колоды, чувак. Готов? Ну, допустим. Это твоя с шаром, бля, говняная. Чё, блядь? А чё это за хуйня? Как они размножились? Я такой карты даже не знаю, блядь. Вот уж ты ж, блядь. А как это вышло? Расскажите мне, я, походу, ещё не шарю в этой игре, блядь. Сейчас дабл эликсир, думай, ты охуеешь вообще, блядь. Те клоун все пишут, слышишь? В чате. Я не клоун, ребят. Ты
На нахуй, блядь, въебашил твои башни, блядь. Ай, блядь, больно, сучара. ППГГ. Ой-ой-ой-ой, Санечка, блядь. А теперь моя пошла. Родная. Ой, блядь! Сейчас такой ППГГ может выйти. Бля, ебать мисплей полнейший. Да блять, ну что за хуйня? Бля, еблан. Сынок! Сынок! Бля, как же... Сынок! Иди нахуй что, отсюда. У тебя... Бля... Иди нахуй отсюда. В момент, блядь, ноль проигрыш. Сучара. Иди нахуй тебя... отсюда, вафля, блядь. Пошел нахуй, вафля! Вафля, вафля! Пососал нахуй, ёпта. Ну лёгко. Какой камбэк, чуваки, это последнего выигрыша. Ебало, ебало, нулёвка, ебало, ебало, нулёвка, ёбаная, ебальник, ебало, нахуй, нулёвка, блядь. Бля, боже, как ебало раскололось, даже неприятно, бля. Мне похуй, какую колоду ты имеешь. Подобежай сразу, я тебе просто мои колоды трахаю. Похуй, вообще похуй. Вот и все. Вот и все, приплыли, слава. Ну, типа... Ну вот и все, я ухожу из твоей жизни. Ты же понимаешь, что это единственная колода, на которой ты можешь меня обыграть вообще? В целом, ты гораздо хуже меня играешь в 1000 раз. Думаешь? Да, я уверен. А что скажешь на вот эту хуйню? Которую ты поставил? Да. Давай проверим. Давай. Я даже не буду тратить эликсир, блядь, на эту хуйню. Че скажешь? Да хуй его знает. Похуй, значит. Ну вообще, да. Бля, ебаный бомберы нахуй. Тебя башня упала, кстати. Да похуй вообще, да. Зато столько эликсира проебал, чтобы свести, так что вообще проебать. Все, Нулечкин, я не проебал вообще ни капли нахуй эликсира.
Поверь мне на слово, блядь. Когда я захочу тебя трахнуть, блядь, я сделаю это максимально быстро, сыночек. И в тот день, блядь, горю твоему не будет границ, блядь. Да, блядь, чё оно не переагривается, сучара? Сосать, выблюдок! Ой, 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 блядь, что? Ой, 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 ой! Что, блядь, я забыл, что... Это, блядь, прикол ебаный, я после такого не хочу играть. Чё нахуй? Блядь, ну после такого я не знаю, как оправиться, нахуй. Я просто руки убрал, забыл, что мы... Я думал, всё. Ну... После такого... Ну, блядь, ну это пиздец, ну я реально вообще в тильт впал. Пошёл ты нахуй, реально, ты гандон, блядь, просто я вообще в ахуе с такой темой. А ты чё забыл тоже, можно? Я думал, это доп были, брат. Я сношу тауэр, у нас по одному тауэру, я, блядь, брал руки, начал радоваться, и меня просто снес. Так я первый даже тавр, ну, я первую вышку снял. Нет, я первую вышку снес, я специально смотрел, мне первым дали. Я тебе клянусь, я первый снял. Софт, ну, бля, типа... Да пиздец вообще, я... Ты чё было, нахуй? Ну, ладно, бывает. На нахуй просто, блядь, на, въебало тебя. Чё скажешь? Да похуй вообще, ты я твой рот ебал. Да? Да, реально. Думаешь? Угу. Да какая же уебанская колода, ты просто пиздал. Уебанский твой ротик в говне, слышал, лох, блядь. Как деф не обязательно, они с одного хита падают. Ну я понял, но какой ты стрел кидаешь. Хуй узнает, сам не знаю. Че скажешь насчет бодинки? Вообще похуй скажу. Бачу, у нас два затупня, блядь, пиздец. Чё на это скажешь? Что больно будет, скажу. Сейчас пиздец, как больно будет. Ой-ой-ой-ой, генерал Гас. Сейчас поляжет от своей же колоды, нахуй. Управиться тяжело будет. Ладно, прорвемся, Падай ты, мудак, ну чё ты долбоёб, ты обосранный, рот ебал твою нахуй. Бля, обидно, пиздец, очень обидно вот такую хуйню проиграть. Опять просто. Блядь! Слава.
Славика нахуй трахнул, блядь. Бан сраный, иди нахуй. У тебя стрелы были, да я понял, блядь, в пизду. Ну, блядь, ну за что, почему? Господь, за что? Я не понимаю, почему, почему я не заслужил этого? В чем дело, блядь? Почему я просто свои игры отдаю этому сраному, ебаному, блядь, бомжу, нахуй, со спермой, гриб, блядь, табакушки! Гриб, завали свой, нахуй, свой суп, ублюдок! Тебе максимум выиграть, это просто в бой нажать и пойти отъебать, блядь, какого-то лоха. Но меня ты не отъебешь, сынок. Хочешь, мы сыграем? Что ты скажешь? Давай мы, знаешь, что сделаем? Если, ну, неважно, кто проебет, я, ты сегодня. Похуй. Давай мы сыграем на татуировку лох. Блядь, ты вообще ебан. Давай, татуировку лох надо написать. Большую татуировку на руке. Да не, Слав, татуировка точно. Я знаю точно, что тебя выкрою, мне просто даже тебя жалко будет. Кого ты выиграешь? Ты тварь, сука. Не, это народный факт, я тебя 100% выиграю, но мне просто даже не хочется, чтобы ты ее татуировку себе убил. Она ведь навсегда будет. Пизду. Мне похуй, я готов быть всю жизнь лохом, блядь. Давай ставку новую, похуй. А протеиновый батончик, блядь, надо собраться. Не забудь. Просто он так и зависит. Тебя еще челы верят, они 30% на тебя заливают. Спасибо, сердечки. Пол вышки уже нет, нахуй. Размен одинаковый. Блять, ты заебал с этими нахуй мушкетерами ебаными. А, они еще мне, блядь, пеку надамажили? Окей. На, сучара, блядь. Бандитка ебаная. А, что? Блять, вот. Запомни одну простую истину, сынуля. Ну. Добро всегда побеждает зло. А почему ты меня называешь злом? Я тебя называю не то, что злом, я тебя называю говном ебаным. Бля, ебаный их. Наконец-то их. Понял, как использовать, я не понимаю. Что лучше, одна вышка 3000 хп или две по 500? Лучше, блядь, здравый рассудок, блядь, и хуй в жопе. Ебучий, блядь. Закрой нахуй варежку, блядь. Запомни, блядь. Запомни, добро всегда побеждает зло. Добро всегда побеждает, блядь. Сразу отправляй мне новую. Я сразу тебя отправляю, блядь, колбочку со сметаной, блядь, уебок. Ты поляжешь, нахуй. Сука. Эти, бля, буду запомнить. Добро всегда будет побеждать зло, нахуй. Что бы ни происходило, блядь. Нужно всего лишь время, запомни, блядь. Хороший человек всегда выебет в рот плохого человека, блядь. Он выебал любой колоды, нахуй, даже с одной картой, блядь. Потому что он сказал, ты кусок говна, и он мне сказал, блядь, бустер, нахуй, ты сможешь, блядь, ты сможешь его трахнуть в жопу, блядь. Я сказал, на рек, я знаю, блядь, мы сделаем это. Дай инвайт. Благо, Билли, как... Теперь этих хуэланов буду бэфать, чтобы ты, блядь, вообще не подходил ко мне.
Я понял, как работает Clash Royale. Ты больше меня никогда в жизни не выиграешь. В моих мозгах механизм, блядь. Думаешь? Да. Я всегда буду на шаг впереди тебя. Сегодня стал тот день, блядь. Когда меня перестанут называть грибом. Бля, чё не переагрился? Запомни, бля, этот день настал. Мать его, он судный. Я не жму им руку, я не дружелюбный. Какой ты нахуй джи? Даже настолько? Охуй, ломай эту вышку, но мне надо не надо. Молодец, не дефай, минус 1000 хп, минус 2000 хп. А теперь просто Tower Defense нахуй. Фу, блядь. Ебал тебя в жопу. Погнали. Ладно, это не буду делать, помню. Чара ебаная. Давай ты ему на мушкетер. Ой, на этого тратишь так много эликсира. Мне просто интересно, почему тогда на пеку потратился эликсир, помнишь? Ой, точнее, не эликсир, а этот, как называется. Урон был от подрывника, а сейчас не было. А, сейчас не было, я тоже не знаю. Я вообще не помню, как тогда нанес. Потому что урон от подрывника вроде вообще не должен идти на это. Хотя хуй его знает. Бог судья, как говорится. Все, пизда тебе, генерал Гавс. Бебра фэмили нахуй. Сак.
Бля, ну пиздец. И, блядь, элика нет просто, нахуй, нечего поставить. Ладно. Блять, ебаная, фух, фух. Ебать, вот это была напряженная игрушка, нахуй. Фу, аж у меня голова нахуй заболела, блять, грибной. Грибной, что ты со мной делаешь, блядь? И 1000 сабок на мой канал залетает. Да, детка, да, блядь, 1000 сабулек, нахуй. Оу, фак! Не понял, блядь. Не-не, теперь этих кентов я не буду вообще подпускать к вышке, они очень больно бьют что-то. После одной проигранной по такой мете, я делаю выводы и... Ты понимаешь, да? Пошел нахуй. Блять, что я сделал? Ну видишь, я вижу то, что ты прогрессируешь. Типа, ты раньше даже мне не мог нанести хп вышки, а сейчас ты, блядь. Сейчас ты, блядь. Прогресс пошел. Бля, какая же ты сучара, блядь, ну один раз и палка ебаная стреляет. Я бы тебя давно бы уже выиграл, сынуля, я бы тебя давно бы уже трахнул в ротик, блядь, было бы на то моя воля, блядь, понимаешь, просто сегодня не мой день, запомните, блядь, не каждый человек в какой-то конкретный день, кому что-то захочет, он это получит, блядь, но главное никогда не сдаваться. Самый темный час перед рассветом, запомните это, раз и навсегда. Пауло Коэльо, бля, книжка алхимик, блядь. И уйти в роли победителя, а не в роли проигравшего. Нечего. Ты не имеешь права отказываться, я бы никогда не отказался. Нет, ты не имеешь права отказываться. Ты хуйня.
Один раз таки. Я думал, ты не задефаешь скелетика, кстати. Не задефаешь, ты мой хуй кому-то в рот заползет. Хорошо сказал, сынок. Спасибо. Можешь ко мне, ну, обращаться как папочка? Как твой папочка? Как лох рыжий? Нет, просто папочка. Ау! Поздравляю с победой.